Добрый день, я Светлана. Помогаю учить литературу по школьной программе. Удиви училку, повысь оценку по литре. Если нравится мой канал, подпишись на него и поставь лайк. О чем ты воешь, ветер ночной? Федор Тютчев. О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно, понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке и роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый, как жадно мир души ночной внимает повести любимой. Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. Теперь учим по четверостишиям. О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно. О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно. Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно. Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно. О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно. Понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке и роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. Понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке. Понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке. Понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке и роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. И роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. И роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. Понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке. И роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый, как жадно мир души ночной внимает повести любимой. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый, как жадно мир души ночной внимает повести любимой. Как жадно мир души ночной внимает повести любимой. Как жадно мир души ночной внимает повести любимой. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый, как жадно мир души ночной внимает повести любимой. Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться.
Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться. Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. О чем ты воешь, ветер ночной? О чем так сетуешь безумно? Что значит странный голос твой? То глухо-жалобный, то шумно. Понятным сердцу языком твердишь о непонятной муке. И роешь, и взрываешь в нем порой неистовые звуки. О, страшных песен сих не пой, про древний хаос прородимый, как жадно мир души ночной внимает повести любимой. Из смертной рвется он груди, он с беспредельным жаждет слиться. О, бурь заснувших не буди, под ними хаос шевелится. Спасибо за внимание. Если понравилось, поставь лайк и подпишись на канал.